Мир, в котором все в гостях. Прохожий, не гордись, взгляни на небо. Неважно, кто ты, раб или олигарх, каким бы в жизни человеком не был, знай то, что в этом мире ты в гостях. Пусть ты живешь на склоне побережья, где воздух чист, как высоко в горах, или даже на тебе царя одежда, но знай, что в этом мире ты в гостях. Спеши творить добро, как ангел жизни, чтоб луч добра сиял в твоих глазах. Служи добру, как офицер отчизне, так как все в этом мире мы в гостях. Пока живешь и видишь лучи солнца, пока стоишь геройски на ногах, то пей вина, как воду из колодца, пусть даже в этом мире ты в гостях. С красавицей, подобной орхидеи, встречай рассвет, словно персидский шах. Ведь смерть придет, что прячется за дверью, тогда поймешь, что здесь ты был в гостях. Родителей, как жизнь свою, цените, их воспевайте, как поэт в стихах. Пока они живые, их любите, ведь в этом мире и они в гостях. Старайтесь быть борцом за справедливость, с чарующей улыбкой на устах. А если в твоей жизни что случится, на то и жизнь, где мы с тобой в гостях. С глупцом и с лжедоносцем не общайся, и с теми, у кого лишь зло в мозгах, в их лживый плен, как слабый, не сдавайся, пока ты в мире том, где все в гостях. Зла не желай тому, кого не любишь, и тем, кто тонет в собственных грехах. Умрешь, и рядом с ним лежать ты будешь, ведь в этом мире мы с тобой в гостях. Держись за жизнь обеими руками, тонуть старайся в радостных лучах. Делись добром с родными и с друзьями, пока ты в мире том, где все в гостях.